У нас такого точно нет. У нас люди, посетители, наши гости не знают о том, что пропал свет. Довели генератор, нет света. Людей эти проблемы, мне кажется, не должны интересовать. Сегодня в СТР приехали по в 10 утра. Сразу же выключили свет. Заказ, соответственно, делался около часа. Потом попросили расчет, а довели генератор. Генератор поработал минут 15 и как раз мы закончили есть. Попросили расчет. А у них машины не работают, рассуждать не могут здесь 10 минут подождите, пока заполним, заведем генератор. Ну, я остался на личные деньги, попросил с выписать. Вышел на улицу, парень ремонтирует генератор, перегрев. И просто он уже бедный, мокрый, и не знает, что этим делать. Я считаю, что надо поставить аккумуляторы и машины все свои, кофе машины и машины, и свет перевести на, на аккумуляторы. И люди не должны знать, что у вас проблема. А свои проблемы вы решаете, независимо от того, а, есть свет, работает генератор, люди должны сидеть, пить кофе, пить чай и не знать о том, что у вас проблемы. Как такая реальность, нам с этим бороться, ребята, ставьте аккумуляторы, инвестора, а если есть возможность, ставьте солнце. Это решит вашу проблему. Генератор это просто помощник. Он не может, он не ро, он робот, но он может ломаться. И надо быть к этому сюда готовым. Это так.